папки, я как чиновник вышел с папкой. Ну, это для того, чтобы мысль правильно изложить, я думаю, лучше я напишу и прочитаю вам. Уважаемые жители Абзелиловского района, я, как коренной житель Абзелиловского района, не могу оставаться также равнодушным к ситуации, которая на сегодняшний день сложилась у нас. Прекрасно понимаю, что каждое слово, сказанное мною и предыдущими выступающими, вызовет бурное обсуждение. Мнения были и будут разными у всех. Я, как патриот своей малой родины, попробую довести свою правду о ситуации в районе и ее перспективы. Попробую вкратце восстановить хронологию происходящего, это который я вижу. 4-5 лет назад РМК появляется в жизни нашего района. Они делают какую-то разведку и теряют, то есть мы их потом не видим. По моему мнению, 3-4 года они делали анализ своей разведки. Далее, в этом году они появляются и более серьезно начали готовиться к осуществлению своих планов. Планы такие, я так думаю, это глубоко, сейчас вот начинают они глубокую разведку, чтобы понять объем ископаемых, исходя из этого, принять решение о целесообразности этого проекта. Мы не раз слышали, я тоже на встрече был, пробуйте людям объяснить, что нету еще ничего, то есть зайдем, еще не зайдем. Тут вопрос еще такой открытый, поэтому сейчас они должны сделать глубокую разведку, просчитать, они же бизнесмены, они чуть не капиталисты, и они должны четко знать, что выгодно это все. Вот после того, как они сделают глубокую разведку, будет вот вторым пунктом далее при удовлетворении объема, то есть они поймут объем ископаемых и начинают они разработку конкретного проекта, я так опять же думаю, уже на тот объем. Далее защита конкретного проекта и прохождение экологических экспертиз. Мы тогда видели, человек выступал тут на федеральный надзор. Экологические экспертизы пройти очень тяжело. Это не так просто. Вот сейчас ролик я первый раз видел, мне тоже понравился. Я думаю, что ничем не хуже этого ролика будет, если они пройдут экологические. То есть очень большие параметры, вот Владимир Петрович не даст соврать, и все тут люди серьезные, то есть знают, экологические экспертизы пройти сегодня не так просто. То есть это новые технологии, все учитываться будет. И только после получения лицензии, это они приступят к разработке производства. Ну, это примерно 3-5 лет, я думаю, что. Сегодня, чтобы исключить непонимание, недовольство жителей района, республиканские местные власти совместно с компанией РМК организовывают всевозможные встречи с народом. Мы все прекрасно видим волнение народа, и этим умело пользуются псевдоэкологи, которые преследуют свои какие-то корыстные цели. Это я видел, там есть с города ребята, которые кричат больше всех, они даже не кричат, они сзади стоят и так подтыкают. Вот, если вы их знаете, я вот их знаю на лицо и видел, как это все происходит. Наши же такие сказала, и шум, это такой шум. Я думаю, что сегодняшнее собрание у нас или встреча будет такая плодотворная, нормально в таком русле. Тем более ведущий такой веселый. Вот все вышеперечисленные действия, конечно, направлены на исключение повторений Баймакского инцидента. Неприятно вспоминать этот момент. Я сегодня пригласил своего индивидуального предпринимателя, сейчас после меня она выступит. Это супруга одного из наших земляков, который как бы сегодня не с нами, скажем так. Я попросил, она, конечно, не хочет выходить, но я попросил ей прийти, сказать пару слов по той простой причине, чтобы, я говорю, это у тебя как бы внутренний позыв должен быть. То есть ты должна выйти своим выступлением, оградить некоторых людей. То есть после твоего выступления 2-3 человека не пойдут, не натворят таких дел незаконных, не попадут, это твоя миссия. Вот я попросил, вот она пришла, спасибо ей. Наш район среди районов Зауралья является самым продвинутым, это ни для кого не секрет. Цивилизованным районом, где живут люди более комфортно в материальном плане. Всегда говорят, что Абзелиловск впереди планеты всей. То есть Сибай, даже город Сибай, Баймак, как бы... Это благодаря соседству ММК, города Магнитогорска. Кстати, о ММК. Я не знаком с некоторыми руководителями, поэтому для меня было интересно. Мы же прекрасно понимаем, что самый главный кошелек, который на банды вложил денег, это у нас ММК. Это горнолыжка, все дела. И мне было интересно, их никакое мнение. Для меня вот это самый большой показатель. Поэтому я напросился одного из руководителей ММК, поехал. Вот с первых уст я вам четко говорю, что я встречался с одним из руководителей, спросил у него, как вы относитесь к перспективному проекту разработка карьеры со стороны РМК. Ответ был однозначным. Они знают эту компанию, уверены в них, и отрицательного воздействия на развитие курорта Банны не видят. То есть четко. Более того, они подписали большой инвестиционный проект
на строительство экодеревни. Если вы знаете, сегодня подписали, там несколько миллиардов рублей, будет интересно такой, как, скажем так, Краснополянный розу-хутор или что-то такое, современный такой, мирового стандарта. Также недавно в районе появился новый иностранный инвестор и построил вблизи поселка Янковский современный высокотехнологический завод. Мы все про этот самозавод знаем. В принципе, соседние деревни, типа Таштуя, второго отделения, которое близко находится с заводом, тоже могли встать, сказать, мы здесь живем, дышать, как бы вот так мы могли вставать. Но почему-то как-то все это гладко прошло. Сегодня что мы видим? Вот человек, Руслан Шагалин, он как бы там работает, он постоянно с ними там, как подрядчик, он говорит, я приезжаю туда, я не понимаю, говорит, завод работает или нет, понимаете? Или мы смотрим сейчас завод Магнитогорский стензавод, как это? Там ближайшие километр полностью в пыли, дышать нечем. Вот мы вот про новую технологию сейчас говорим. Вот сейчас вот эта картина, это не сказка, это будет так. Если они зайдут, дай Бог, чтобы зашли. Эти предприятия, как МНК, новый стензавод и многие другие, это которые ближайшие наши Авдеевского района, обеспечивают население нашего района рабочими местами. Мы уже все говорим об этом. Я вот больше думаю так. Думаю, сейчас компания зашла, поставили зарплату 100 тысяч. Мы все прекрасно понимаем, что комбинат сегодня платит, в среднем 60-70 тысяч. Да, люди пошли туда работать. Комбинат поднял цены, вернуть надо, работать надо. Он поднимает цены, и вот конкуренция будет. Я уверен, что район еще лучше будет жить в этом смысле. Поэтому они вот тогда Ильдар Тагирович тоже говорил, что вот завод нас благотворит. Сумму я не помню, конечно, не знаю, но ММК всю жизнь у нас благотворительность занимается, да, Владимир Петрович? Вся жизнь у нас, то есть мы так... Хотя мы прекрасно понимаем, никто не говорит, что ММК у нас очень такой тоже травит людей. Мы про это тоже как бы там, есть же такие выбросы, но мы же про это не говорим, мы с ними живем, а без них мы не сможем жить, как бы, будем жить, хуже жить будем. Так же и про новые предприятия. Поэтому, конечно, я за. Изначально тут уже люди говорят, вот сейчас выступающие говорят, что там договорились. Нет, дорогие мои, мы вышли тут именно те патриоты, по-своему, я так думаю, что я от души говорю, что я за инвесторов. Объявил центр притяжения развития, а я бы сказал, объявил центр притяжения инвесторов. Дай Бог, так было, что и дальше. Это первое. Но говоря о крупных инвесторах, нельзя забывать и о малом. Вот у нас барон. Прекрасно, барон. Я вот сейчас сижу, думаю, барон выступает, почему у нас князья нету? Князь Рамазанов Ренат. Прекрасно. Вообще, я честно говорю, ребята, что я относительно взрослее начинал бизнес не так было. Вот сейчас я на них смотрю, прямо душа радуется. Душа радуется в том смысле, насколько у нас крутые молодые люди. Понимаете, да, Гузель Ферна? Этот, допустим, Ансар, Муткужин, прекрасный, это шикарные люди. Куда они придет, там порядок, там все цветет, и работает все. Зинуров, Радмир, какое здание. Я вот ему говорю, я не могу понять, Радмир, когда ты отобьешь эти деньги, конечно, для меня, допустим, но они вот подход у них совсем другой, молодежи. Я благодарен им, что они есть. Я думаю, что через лет 10 тоже так же будет где-то сход, барон захочет зайти, все будут его приглашать, кто-то будет говорить, что он не нужен, потому что он сейчас, его коровы зайдут и пахнут будут там. А он скажет, нет, я зайду с миллионами, миллиардами и сделаю вам клуб или что-то такое. Поэтому, дорогие друзья, дорогие мои земляки, мы, бизнесмены, я вот как бы общаюсь, мы за инвестиции. Инвестиции, конечно, а контроль, все это дела, все это сейчас налажено и будет, даже не сомневаюсь, я не сомневаюсь, во всяком случае, все будет на шикарном уровне. Дай Бог, чтобы они зашли. Вот так я скажу. Поэтому девиз хочешь, объявил центр притяжения инвесторов.